Привет! И ты снова на канале Супер Арбалет. Сегодня у нас будет видео об арбалете Mamba, который производит компания Jiangxing. Компания Jiangxing довольно-таки крупный производитель в Китае и делает различные луки и арбалеты. Кстати, они единственные, кто в мире производит арбалет-пистолет блочного типа. Но мы, конечно, не берем аспид. Внешне, что мне сразу бросается в глаза, что арбалет, явно не игрушка, как его какие-то другие предшественники арбалета-пистолетного типа. Этот арбалет изготовлен из металла, причем полностью, но цевье и рукоять пластиковые. У данного арбалета тип планки прицельный вивер. Вы туда можете поставить коллиматор открытый и закрытый. Если у вас Mamba с прикладом, можете поставить оптический прицел. Плечи этого арбалета, они же дуги, они же ламели, изготовлены из современного композитного материала. Блоки данного арбалета изготовлены из металла. В принципе, как у всех нормальных, серьезных компаний, которые производят луки или арбалеты. То есть, пластиковые блоки, это вообще, полный колхоз, полная дичь. И этот арбалет, явно внушает доверие. Я много уже в интернете видел подобные обзоры, где говорят, что веревки у данного арбалета, вообще полная фигня. Не могу пока на этот вопрос ответить. Постреляем сегодня, посмотрим. И в конце я обязательно скажу про эти веревки. Стоит ли их менять или все-таки можно обойтись стандартными и не заморачиваться. Цевье данного арбалета регулируется в 3 положениях. Но самое главное, что очень важно, есть защита для того, чтобы вы не поднимали пальцы. То есть эта компания позаботилась о вас. А уж если компания Jiangxing позаботилась о своих клиентах, чтобы пальцы не поднимали на цевье, соответственно, она позаботилась и об автоматическом предохранителе. То есть вы взводите арбалет, и он сразу встает на предохранитель. Вы вставляете стрелу, снимаете с предохранителя, делаете выстрел. Довольно-таки безопасно. У арбалета имеется встроенный ручной натяжитель. Когда я увидел этот арбалет первый раз, то я сразу же подумал, а обслуживаемый натяжитель ли у этого арбалета? Или все-таки он одноразовый, и дальше никак его не перебрать? Так вот, люди говорят, которые снимают обзоры про данный арбалет, что он обслуживаемый. Я сделаю отдельный видос как раз, разберу полностью и покажу вам, как он обслуживается. Но, помимо этого, этот натяжитель при натяжении самого арбалета скидывает усилия аж в 2 раза. Так вот, будем разбираться в том же видосе, когда я буду разбирать натяжитель, почему так происходит и за счет чего. Когда вы уже взвели арбалет, то натяжитель складывается сам. Это, кстати, очень прикольно и очень удобно. Но в конце у вас эта ручка, за которую вы тянете, не болтается. Там есть магнитик, она хлоп, и сразу осталась на месте. Это очень удобно. У данного арбалета установлены СТС-ки. То есть виброгасители, успокоители. При выстреле, когда вы совершаете выстрел, тетива ударяется именно в них. И выстрел гораздо тише, чем без них. У данного арбалета есть стремя. Но сначала я подумал, какое же это стремя. Я думал, что это крепление для катушки какой-то рыболовной. Но я, кстати, назвал, что это однопальцевое стремя. Показываю работу однопальцевого стремени у арбалета Mamba. Что вы видите на арбалете? А я вижу, и вы видите, что тетива расположена с другой стороны блоков у него. Что это значит? А это значит, что рабочий ход тетивы начинается не вот отсюда, а вот отсюда. За счет этого арбалет запасает больше энергии, соответственно, дальше стреляет и сильнее. Говорить, конечно, не мешки ворочать. Поэтому пошли стрелять и будем смотреть в деле данный арбалет. Что касается комплектации арбалета, тот прицел, который мы поставили на него, коллиматорный, он в комплект не входит. В комплектацию входит 3 карбоновых стрелы, причем перед тем, чтобы мы этот видос снимать, я их проверил и вклеил заново наконечники, так что будьте внимательны. И сборочный комплект, я имею в виду ключей и все, больше ничего не входит. А ключи, кстати, именно метрические, а не дюймовые, поэтому не перепутайте. Упираясь в цевье, гораздо легче целиться, чем его просто вот так вот держать. Еще один выстрел, так 2 можно сделать с руки, но дальше капец как все трясется. А вот так вот уже повеселее гораздо. Дистанция у нас примерно 25 метров, то есть я 30 шагов отмерял. Пойдем посмотрим. Пиздец разлет, конечно.
Мне кажется, это за то, что я особо прицел просто не пристреливал. И, соответственно, стрелы тоже коротенькие. Ты ни в одном своем видео прицел не пристреливал, да? Правильно, хуй прицел так. Надо все на по ощущениям стрелять. Я думаю, что дело, короче, в прицелении в арбалете. Я особо его не пристреливал. Сделал всего 4 выстрела, прежде чем вот мы сейчас это все снимаем. Ну, по моим ощущениям, у арбалета, точнее у этих стрел, вот этих коротких, ну какой-то все равно разлет небольшой есть. Я вот уже делаю, может быть, там выстрелов 10. Ну, как бы такой кучности нету именно с расстояния 30 метров. То есть, когда я там был метров 20, еще все кучненько летело. Как я только отошел, куча еще больше стала. И, кстати, я думал, что стрелы от Кобры ЕК Арчери сюда подходят. Видали? Короче, стрела ЕК Арчери, которая от Кобры, она, короче, не доходит примерно вот столько до замка. Соответственно, у вас будет полухолостой выстрел. Ну что, готов подвести мнение и итоги по отстрелу данного арбалета. Значит, что мне понравилось? Арбалет реально стоит своих бабок. Однозначно. Это первое. Второе, конечно, что комплектация такая, ну, нищебродская. Нет ни прицела, ничего. То есть 3 стрелы и все. Значит, качество вообще выстрела. С 30 метров все-таки разлет есть, но мне кажется, что проблема в этих стрелах. То есть, если хорошие будут стрелы козырные, кучность гораздо лучше будет. Значит, что мне еще понравилось, о чем я не сказал. Значит, как этот арбалет можно разрядить без стрелы. То есть, вы, например, его взвели, у вас предохранитель сработал автоматически. Вы передумали стрелять. Соответственно, не лупить же в холостую, иначе арбалет сломается. Убираете предохранитель, придерживаете, нажимаете на спусковой крючок, и арбалет вообще очень легко разряжается. Хотя на 30-ку он стреляет вполне нормально. То есть какой-нибудь там самый дешевый манкун, который с переломным, вот этим переломный у него рычаг, его, во-первых, замудохаешься заводить вот этот переломный рычаг. А второй, он стреляет на те же там 20 метров, там, ну максимум 30-ку. А тут спокойно на 30-ку стреляет и очень легко вообще разряжается. То есть любой ребенок это может организовать. Слушайте, ну что касается тетив. Как я и сказал, я скажу свое мнение, оно будет, так скажем, наверное, уже более профессиональное. Ну не скажу, что тетивы Айс, потому что вот тут они разошлись около блоков, но это уже, это, короче, тросы разошлись. Сама тетива, она вообще, конечно, полностью обмотана обмоточной нитью. Для меня это вообще, ну, не очень понятно, для чего так сделано. Но, видимо, короче, они не стали заморачиваться, именно производители, и обмотали полностью тетиву. Я вот, наверное, как скупердяйский клиент, если я был бы скупердяем, а может я ими и являюсь, об этом только стоит догадываться вам. Короче, наверное, подумал бы, что не стоит менять на первый раз вообще эти тетивы. Но потом бы я задумался бы, что нужно прийти в компанию Супер Арбалет и полностью перемотать комплект и заказать новый. Поэтому тетивы родные, рабочие, но до какого-то, наверное, момента, после 1000 выстрелов, welcome к нам в магазин за новым комплектом. Итак, наш арбалет Мамба имеет усилие плечей 60 фунтов, но максимально можно поставить на него 120 фунтов. Это то, что заявляет производитель. Соответственно, давайте посмотрим скорость вылета стрелы на 60 фунтах. Ну и сейчас все это замерим. Погнали. Так, я включил хронограф. Показывает 0. 214 футов в секунду. Второй выстрел. 216. Ну, я думаю, что этого вполне хватит, потому что первый 214, второй 216, то есть мы понимаем, что средний это 215 футов в секунду на арбалете, у которого 60 ЛБС. Хотелось бы предположить, что если туда поставить 120 фунтов плечи, то скорость вырастет ровно в 2 раза. Это шутка. Стрелы у арбалета довольно-таки тоненькие, вот, и за счет этого скорость большая. Ну, в щит изолоновые они входят, блин, практически напополам.
Здесь, правда, дистанция там 3 метра, но все равно проникающая способность хорошая. Взвешиваем данный арбалет, у нас, правда, только фунтометр, но суть дела не меняет. 1 килограмм 320 грамм. Что, такой легкий, что ли? Пока 0 грамм, 0 килограмм. Привязал тут ниточку тетивную. Что за... А? Он еще меньше стал весить. 1 килограмм 270 грамм. До этого был 1 килограмм 320 грамм. А что вы думаете об этом, зрители наши? А ну-ка скажите, сколько он весит, интересно, у кого есть он в наличии. Да ладно, шучу, блядь, знаете, сколько он весит. Короче, килограмм 320 грамм. Ничего не переписываю. Надеюсь, наше видео вам было интересно. Дальше будем еще снимать всякие обзорчики на этот арбалет. Поэтому подписывайтесь на наш канал, ставим лайки. До новых встреч. Мы сравним арбалет Мамба в следующем видео с арбалетом Кобра